Всем привет, с вами Максим. И сегодня мы будем смотреть видеообзор на ПТСАУ седьмого уровня премиум Состава 244 Эта ПТСАУ отличается от других ПТСАУ седьмого уровня, то что она находится в премиум магазине и стоит настоящие деньги. Также можно выиграть на каких-то э, официальных сайтах, World of Tanks на каких-то там э, выигрышах или розыгрыш, розыгрышах. ПТСАУ это особенно. Она имеет маленький силуэт, как ей помогает маленький силуэт стоять в кустах или в цели противника. Также она имеет плохой обзор. Плохой обзор его надо как-то усиливать. Я, например, поставил просвеченную оптику, но ее можно также поставить. Рога от, от зависимости от, от того, как вы играете. ПТСАУ имеет неплохое бронирование. Вот вот эта часть и орудия тяжело пробить седьмым, восьмым уровнем. Но также пробивается легко нижний бронелист и вот этот стык. Вот, вот, этот стык имеет э, ослабленную броню, и вот даже пробивает, например, тот же самый ТРП или еще какой-то там. Больше 200 мм уже эту пт пробивает. Эта пт вместе с наклонами имеет около 180 мм брони. В принципе, неплохо, если танковать 6 и 7 уровня. Но если вы попадаете к 8 и вы попадаете в сток списка, это нереально. В принципе, эта пт особенная. Она отличается тем, что она такая подвижная, Самое Самая подвижная, мне так кажется, ПТСАУ на седьмом уровне. Эта ПТСАУ отличается тем, то, что она иногда только горит. У нее крепкий бензобак, и он находится вот в вот, вот этой, вот части, вот как вы видите. В задней часть иногда бывает ЛТшки заезжают и стреляют, но бак только повреждается, иногда только горит. Вот если стрелять уже в бок, вот в эти ПТшки, то я конечно может подпалить, но вот эта часть ее тяжело конечно подпалить. у ПТСАУ это находится боекомплект вот это с этой стороны, вот, вот здесь находится блоками также самый с этой стороны э, боекомплект. также э, слабое бронирование наверху ПТСАУ. и он вот по, если попадает артиллерия, то может даже иногда с накрыть. у меня здесь неплохой стоит экипаж, но еще не прокачен, то в принципе это ПТСАУ неплохая как и для начинающих игроков, так и для статистов. Эта ПТСАУ отличается тем, что у нее пушка, как и у 6 очень похожа. Она прибивает 175 мм брони и 217 голдой, 390 альфа, очень хорошая, но сильный разброс на 100 метров, 0,41. Это, конечно, э, сильный разброс, его надо как-то уменьшать. Его можно уменьшить вот, вот этим модулем, усиленные приводы наводки. Для начинающих ПТСАУ это, конечно, покажется э, тяжелое, но, как бы, по крайней мере, это ПТСАУ надо покупать от тысячи боев. Вот у меня, например, вот моя статистика. Вот, у меня 7755 боев. Это ПТСАУ, конечно, особенная. На ней надо привыкать играть, так же самое, как и на других танках. Всем спасибо за внимание, спасибо за, что посмотрели мое видео. Лайки, подписываемся, спасибо, до свидания.